Сегодня пятая неделя, как мы находимся в палатке с детьми, с внуками, бабушки находятся здесь. Никто на нас не реагирует. Сегодня поприезжали министры, которые проходят возле палатки, улыбаются, ручками, ножками махают. Им все равно. А нам не все равно. Мы сегодня поехали в прокуратуру, пообщались с одним прокурором, который даже в кабинет нас не пригласил. Он сказал, что криминалу никто не обочает. Идите, ну, не с Богом, сегодня большой праздник. Ну, в общем, я же говорю, нам никто ничего до нас не подходит. Коваленко звоню, Коваленко трубку не берет. Ну, то есть, мемка была далекая. Пять, пять недель здесь, с января месяца до сих пор не наклали ореш на этот будинок. Что они ждут, что Я не знаю. Никто нас не опрашивает, ни следователь. Мы возим ему документы, он подивится на документы и на этом конец. Он до сих пор не опросили ни Айтребенко, ни Дулупа, ни Ярошенко, ни Иванову. Никого до сих пор сей день не опросили с января месяца. Ждем, чего-то ждем, не знаю. Сегодня, сегодняшняя акция, сколько она протримается? Значит, мы наверное, не уже давно. Мы обещали давно перекрытие руху. Значит, перекрытие руху будет каждого дня в разное время и на разное ну, срок. И завтра будем перекрывать, и послезавтра мы каждый день будем перекрывать на два, на три часа, на четыре. Ну, сколько... Просто сегодня все люди на работе, и они приездом вот больше и больше все приезжают. Я думаю, все-таки... Потому что вышли у нас мало, люди приехали. Люди до 5 часов на работе, люди приехали. У нас у многих остались дети, закрытые в квартирах. Мы тоже тут живем, не на райском острове. Я думаю,